Всем привет, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание на воске». Давайте сегодня посмотрим отливочку, чем порадует судьба до конца этого месяца. Какие события привнесет в нашу жизнь, чем порадует, чем осчастливит. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайк этому видео, писать комментарий и нажимать на колокольчик. А мы начинаем. Чем порадует судьба нас до конца этого месяца. Двое людей. Расстояние, разговор. Знаете, самое первое, чем вас порадует судьба, у вас будет примирение с каким-то человеком или, опять же, продуктивный разговор. Вот смотрите, чем этот разговор заканчивается, что внутри. У вас очень приятное, гармоничное, душевное состояние. Видимо, то, что гложило, находясь на расстоянии с каким-то человеком, удерживая дистанцию, непонимание между людьми, между вами и каким-то еще человеком. Сейчас эта ситуация нейтрализуется. В прошлом вот по этим оборванным краям могли быть действительно какие-то конфликты или разговоры неконструктивного характера. Сейчас вот такое состояние, такой момент решается как минимум беседой. Внутри лучи расходятся от вашего покоя душевного. Вы здесь сидите, и вот на своем месте, вы сидите в чаше, но здесь чаша — благоприятные условия, благоприятные эмоции, гармоничные эмоции, приятные. Так, это первое. Второе. До конца февраля у вас будет момент отлежаться, отдохнуть, восстановиться. И знаете, здесь из одеяла вылезает змейка, у вас будут какие-то искушения. Вот в плане отдыха, может быть, захочется поесть лишнего, попить лишнего, полежать еще разок, еще больше. Вот какое-то искушение, скорее всего, в плане соблазна будет у вас. Вот в этом восстановлении, в этом, знаете, отдыхе скорее. Может быть, кто-то едет на какой-то курорт или на отдых, в зависимости от вашей ситуации актуальной, но тем не менее искушение. Так, чем еще порадует судьба нас до конца этого месяца? Смотрите, гора решается солнцем. У вас какое-то препятствие решается осознанием необходимой вещи. В том вопросе, где вы чувствовали тупик, препятствие, необходимость преодоления этого вопроса, сейчас приходит осознание, знание, как минимум, в вашу голову. Решается вопрос вашим знанием. Так, смотрите, у вас в рабочих ситуациях два ботиночка. Вы либо на них не обращайте внимания, на какие-то две возможности, две встречи здесь в ботиночках рисуются, либо отворачивайтесь от них. Вот здесь такой момент, что вы здесь, а возможности за вашей спиной. Раз, два. Вы о чем-то своем думаете, а может быть в рабочих вопросах вот настолько шквал необходимых вещей на вас наваливается, что вы даже на новые перспективы не обращаете внимания, на новые двери, открывающиеся перед вами. Обратите внимание, две как минимум здесь вырисовались. Дружок, что у нас с другом, с песиком происходит? Давайте посмотрим, что в дружественной сфере. Так, вас друг будет о чем-то спрашивать. Вот какая-то задача встает перед другом вашим или подругой. Вот то, где вы необходимы, где вы должны проявить свою, знаете, смекалку, ум, интеллект и помочь другу разрулить что-то. Вот ваши либо профессиональные качества будут спрашиваться со стороны вашего друга, либо какой-то вопрос, точнее, совет специалиста. Но вы здесь должны вот другу помочь в головной сфере, в сфере интеллекта, в сфере помощи какой-то задаче. Так, знаете, вы здесь приклеились к радости относительно человека. Вот желание задержаться у радостного развития в хорошем ключе, когда развиваются отношения двух людей. Вы за нее зацепитесь. Это связано с человеком. Опять же, здесь и шляпа прорисовалась. Может быть, эти отношения с человеком носят сугубо клиентский, рабочий характер, деловой характер. Но вот здесь желание растянуть этот момент
и эту радость растянуть и задержать на большое количество времени, на длительное время. Так. Вот опять же, рабочие вопросы, вы решаете что-то. У вас внутри ключ решения задач в рабочей сфере, в рабочих вопросах. И знаете, у вас здесь лилия прорисовывается. Опять же, взаимосвязь ваших деловых успехов, ваших рабочих успехов со стабильностью в вашей жизни, затрагивающей даже семейные вопросы. Вот работа, успехи на работе, деловые успехи равно стабильность, благополучие в деловых вопросах, в семейных вопросах. Опять вы летите с колечком. Вам опять кто-то обещает что-то. И вы за слово беретесь, за слово держитесь. Человек вам дает обещание сейчас. Вы этому верите. Вокруг никаких факторов, подсказок. И все, в принципе, светло. Можно говорить о том, что человек собирается сдержать слово. К тому же у вас 5 под животом. Основания для того, чтобы верить человеку, есть однозначно. Опять смотрите, какой ясный чайник порисовался. В семейных вопросах тепло, гармония, покой. Если развитие, то только стабильное, только приятное. Вот знаете, вопрос такой, и жили они долго и счастливо. Не знаю, насколько долго, но здесь вот в данный период, и жили они спокойно и гармонично. Прорисовывается, смотрите, с лебедкой. Семейные вопросы однозначно вот тот тыл, на который вы сейчас можете положиться. Есть защита, есть опора, есть чувство защищенности, чувство спокойного какого-то расслабления. Кто здесь у нас еще? Смотрите, ангелок с крылышками прорисовался. Вот действительно есть защита. Семейные вопросы. Есть костяк, есть тыл. Можно опереться. Такой здесь момент. Так, опять же, в домашних вопросах вы здесь то ли собираете урожай. Вот вы здесь держите цветы, которые только что срезали. Вот что-то созрело в домашних вопросах, и вы это собираете. Вот есть результат в домашних вопросах. Вот такой здесь момент. В доме, в семье, в благополучии семейном есть какой-то для вас результат, который вы сейчас держите в руках. Так, что у нас с рыбкой? Чувства или финансы? Давайте посмотрим вот в этом вопросе. Нет, это однозначно вот что-то финансовое. Смотрите, 2 источника, 2 костяка. С одной стороны вы, с другой стороны еще какой-то человек. Вот 2 сидят и держат эти рыбки. Повышение семейного благополучия, но когда 2 вливают что-то, это либо партнерские отношения, когда 2 зарабатывают деньги, и это радует обоих, либо вот в группе, в команде приход прибыли в команде. Я все делаю для прибыли, и ты все делаешь для прибыли. И мы вместе работаем над общей целью. Здесь рисуется либо 3, либо 5 по вот этому периоду времени. Через 3 часа, 3 дня или 5 часов, 5 дней у вас вот такая ситуация. Получение, доход в связке с кем-то. Однозначно здесь 2. Вы знаете, 2 очень много рассуждают о будущем. У обоих или у обеих вот вырисовывается план из головы, как воронка. Вы раскручиваете что-то. И вот в этом плане на будущее все претерпевает какую-то динамику роста. Вы как будто бы, знаете, вот получили одно, теперь будем работать над другим. Получили другое и работаете над третьим. То есть вот такой здесь план. Как будто бы не останавливайтесь на достигнутом, а наоборот планируйте наперед вот с тем, что что-то будет повышаться, улучшаться постоянно. Так, чем порадует судьба еще до конца этого месяца? Смотрите. Смотрите, мои дорогие, вы в руках держите огромную курочку. В этой курочке огромный земной шар. Если у вас был какой-то план, вот, я надеюсь, вам видно, вот ваше лицо, вы держите огромную курицу с обеих сторон, ручками схватили. Вот этот шар. Если у вас был какой-то план насчет чего-то глобального, мирового, международного, интернационального, и вы этот план копили, то сейчас вот как нельзя лучше. Я понимаю, что ситуация актуальная в мире не сильно поменялась за последние месяцы, но тем не менее какой-то шанс перед вами выскакивает. Вы на него смотрите, и вы готовы вот
уже яичко созерцать, снесённое этой курочкой. В плане, может быть, переезда кто-то планировал, или в плане, например, получения должности какой-то международной, глобальной. Вот что-то связанное у вас с чем-то мировым. И что ожидалось в предыдущие моменты времени. Может быть, поездка куда-то. Но вы к ней должны были готовиться, вы к ней должны были идти планомерно, потому что курочка здесь не из маленьких. Сейчас шанс. Вот знаете, удача, шанс, фортуна. Так, чем порадует судьба еще до конца этого месяца? Так, по нервам свечи. О, это, смотрите, вопросы вот то да, то нет, то да. Вот таких качелей. И можете переживать до конца месяца. Я пока вижу, что вы склонились над ожиданием, пока этот вопрос не решается. Вот вопрос качелей. Здесь может участвовать несколько людей. И опять то, как они встали друг напротив друга, это может говорить о каком-то либо конфликте, либо напряженных отношениях. И где то разруливается, то опять затормаживается развитие. То есть прогресс, то опять затормозилось. Вот такие здесь схемы этих отношений. И вот по реакции свечи вы можете спылить еще до конца месяца. Вот как-то бить руками по воде и думать, ну почему так? Как же выйти из этого круга? Пусть эта схема, эта сцена будет для вас предупреждением. Не тратьте свои нервы. Не забываем о том, что сейчас ретро-Меркурий, и вообще, если вы погрязли в рутине, это, поверьте, лучшее, что могло произойти с вами за ретро-Меркурий. Радуйтесь, что ничего тьфу-тьфу не ломается, что если доставляются письма и посылки, радуйтесь опять же этому, потому что это вопреки сложившимся тенденциям астральным, зодиакальным и так далее. К тому же, смотрите, у вас есть здесь защита тоже. Маленький ангелок, если вы видите, вот с крылышками с левой стороны. Что бы ни происходило вот в этом напряженном состоянии, в этом конфликте с каким-то человеком или с людьми, и с вот такой неразруленностью, пытаетесь есть прогресс и опять погрязла, пытаетесь есть прогресс и опять погрязла, то помните, что вот у вас есть защита, у вас есть сзади опора и поддержка. И знаете, держите вокруг себя и внутри себя фразу «все к лучшему». Это вам поможет преодолеть вот таким образом погрязшие шаблоны отношений с кем-то, с чем-то. Так, чем еще судьба приятно удивит? Ну, смотрите, вот здесь вот однозначно вот по этой рыбке какая-то стабильность финансовая приходит к вам. Если она не пришла уже, то это явный знак того, что белая полоса, светлая полоса хотя бы в сфере стабильного земного развития, стабильного материального развития уже на вашем пороге. Так, вы либо что-то празднуете, вот вторая отливка, говорящая о выпивании чего-то из бутылочки. Вы либо что-то празднуете, либо это, опять же, картина, отображающая ваше душевное состояние, поглощение эмоций, вовлеченность в эмоциональную сферу вашей жизни. Достаточно эмоциональный месяц, февраль. Постарайтесь контролировать свои эмоции с точки зрения их качества. То есть если испытывать, то хотя бы в большинстве своем радостный спектр эмоций. Мы привыкли концентрироваться на эмоциях, которые явно ощущаем. То есть негатив, горечь, разочарование, обида и так далее. Попытайтесь контролировать и осознавать внутри себя эмоции положительного спектра. Радость, счастье, комфорт, удовлетворение. Вот это все происходит по семерочке. Может быть, там, где есть семерочка, 27-е или через 7 периодов времени. Вот такие состояния, когда либо вы празднуете опять же что-то, либо напитываетесь эмоциями. Происходит по семерке. Так, в самое ближайшее время у вас происходит передача от одного человека вам чего-то. У вас раз-два
на будущее сразу план либо встречи с двумя людьми, либо двух каких-то действий конкретных, опять же. То есть вам человек что-то дает с тем, что вы сделаете то-то и то-то. Вот в этом отсеке происходит. Человека либо на «С» зовут, либо на «Г», либо на «Т». На «Е», может быть. Вот она. Так, чем приятно удивит судьба еще в самое ближайшее время до конца месяца. Вот, мои дорогие, верьте либо не верьте, но какой-то гостинец вам точно преподнесется до конца месяца. Вот вы берете цветок. Вот вы берете. И это происходит на встрече двух людей. Передача либо гостинца, либо подарочка, либо маленького сувенира вам происходит до конца месяца. Итак, мои дорогие, вот такая сегодня получилась отливочка. Как всегда вам желаю, пусть все негативные события, все негативные сценарии останутся исключительно в этой отливочке. Пусть в вашей жизни проиграются только радостные, приятные, позитивные события. Всем светлого, роскошного, приятного дня, всем замечательного настроения, всем до встречи, всем пока-пока.